Всем привет! Записываю видео специально для Drive2Ru. Автомобиль Hyundai Solaris в комплектации Comfort Advanced плюс Vinta. В данной комплектации у нас присутствует штатный оригинальный подлокотник. И, собственно, с первых дней эксплуатации автомобиля он меня, если честно, доводит своими звуками, скрипами и так далее. Спрашивал у многих форумчан на сайте, и, собственно, все говорят, что подлокотник, нету скрипов ни у кого. Вот сейчас записываю видео, чтобы показать, как это у меня, и, возможно, у кого-то тоже, кто-то тоже с этим столкнулся. Собственно, подлокотник в данный момент в невыдвинутом положении. Вот в таком положении еще более-менее терпимо. Но тем не менее, если я буду продавливать, слышны характерные звуки, надеюсь. Сейчас мы выдвинем подлокотник. Вот сейчас подлокотник в выдвинутом положении. Все зафиксировано, все хорошо. Не могу я показать этот скрип. Он, блядь, появляется, когда я только сажусь в машину. То есть потом я вроде что-то примну рукой, и он пропадает. Проходит какое-то время, и он снова появляется. Вот сейчас он не такой выраженный, но он присутствует все равно. Ну, в общем, как-то так сегодня.